Здравствуйте, уважаемые любимые наши девушки и те, кто 8 марта пропускает матч «Металлист Олимпиакос». Но ночью надеются на два прекрасных тайма по 45 минут. Накануне Международного женского дня мы решили как можно больше времени уделить нашему прекрасному полу и поздравить с праздником. Віти з давній тавен вважали особливою мовою спілкування, а також мовою закоханих. Ця мова з'явилась у 18 столітті під назвою Салям, що в прикладі з перською означає вітання. Квітка могла означати цілу фразу, як і відповідь за питання і побажання. От, наприклад, тюльпан перський символ досконалої любові. Жовтий тюльпан символізує безплідну любов, червоний пристрасну, білий обдурено. Червона гвоздика це захоплення, рожева, материнство, біла, чиста любов. Символіка троянди тісно пов'язана з її кольором. Червона це символ любові та краси, біла невинності, рожева ніжної прихильності, а жовта символ багатства та сонця, а не розлуки, як прийнято вважати у нас. Та виявляється, що жінки та дівчата у давні часи найбільше бажали отримати не троянду чи ніжну орхідею, а букет з квітів, картоплі, так як він означав цілу фразу, ти така прекрасна, що затьмарюєш усіх. Наприклад, надіслана обрани ціконвалія скаже, як я довго і таємно любив тебе. Шепшина, чи можна тобі вірити, а число бутонів гіацинту вкаже тобі день зустрічі. Маргаритка побажає вам всього найкращого. Полюстка Троянди скаже ні. А Айстра чи вмієш ти мене любити Гербер Герберже означає флір та легке закоплення. А незабудка просить, пам'ятай про мене. Резеда означає Не твоя краса, а доброта полонила моє серце. Ось так виявляється, гарно та мило можна спілкуватися. Хтось буде радий отримати букет запашних троянд, а хтось буде просто в захваті, отримавши букетик маленьких фіалок. Ми ж бажаємо вам у день 8 березня отримати саме свою квітку. Утром она була злим завкафедри. А уже вечором зі словами Боже ви такі хороші закривала всім предмети форсажу. Що ж це? Звісно ж, корпоратив співробітників НАУ посвящен 8 марта. Добрый вечер, наши прекрасные женщины Национального авиационного университета. От имени поручения Николая Сергеевича, который сейчас находится в командировке, от имени ректората, от имени всех мужчин Национального авиационного университета я хочу искренне поздравить всех вас, наши прекрасные женщины. Мы вас очень любим, очень ценим. Мы старались, чтобы сегодняшний праздник состоялся, чтобы он был на должном уровне. И хочу сказать, что, знаете, говорят, один раз случайность, два раза в совпадение, три раза в закономерность. Это 3 8 марта, третий Новый год, который мы вот так вот по-семейному отмечаем в нашей большой семье Национального авиационного университета. Дорогие женщины, мы вам искренне все желаем счастья, добра, здоровья. И чтобы вы знали, мы вами дорожим, мы будем всегда заботиться о вас, охранять вас и что вы чувствовали себя защищенными и в комфорте. А я уверен, что в нашей прекрасной семье 50 тысячной, как уже принято говорить, это возможно. Поэтому еще раз с праздником, счастья, добра, здоровья с 8 марта, дорогие женщины. Сейчас мужчины, внимание! 5 вещей, которые должен сделать каждый мужчина на 8 марта. Итак, первое. Вы, наверное, подумали: принести кофе в постель и нежно поцеловать. Нет! Наконец-то вынести елку! Второе: быстро сходить за покупками и по-любому что-то забыть. Даже если не забыли, оставьте это в супермаркете и не портите статистику. Третье. Приготовить легкий завтрак. Принести кофе в постель. Нежно поцеловать и сказать: Зая, я вынес елку. Итак, 4. Подарить подарок, который в сумме по-любому должен быть дороже, чем пенка для бритья, носки и кружка. 5. Каждый мужчина на 8 марта должен сказать своей любимой самые главные слова в мире. Родина, мама, хлеб. Вот так. Мужчины, не забывайте. 2 березня 2012 року відбулася зустріч народного депутата України, голови Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максима Луцького зі студентами Інституту аеропортів Національного авіаційного університету. Мета зустрічі обговорення питання щодо паспортизації вулиць столиці та стратегічного розвитку Києва. Також перший проректор НАУ завітав до виставкового залу інституту, де ознайомився з роботами та проектами майбутніх архітекторів та дизайнерів. Саме студенти взяли участь у розробці проєкту Київської міської державної адміністрації. На зустрічі Максим Луцький з гордістю відзначив досягнення молодих архітекторів і побажав подальшого процвітання. І, звичайно, не обійшлося без поздоровлень жіночого колективу з прекрасним святом 8 березня. Максим Луцький побажав усім жінкам завжди бути прекрасними та чарівними і кожен день розквітати як ніжна весна. Друзья, как вы думаете, где самые лучшие девушки? Ну, конечно же, в НАУ, потому что только наши девушки могут быть не только красивыми, умными, нежными, а еще как никто другой разбирается в авиации и поднимают в небо огромные железные штуки с крыльями. Здравствуйте, меня зовут Таня, я работаю в стюардессой в нашей авиации украинской. Вот, Таня, сразу такой вам банальный вопрос. Почему вы выбрали именно эту профессию? <связывающие> Очень неожиданный вопрос. Ну, я, на самом деле, никогда в жизни не думала, что буду свою жизнь связывать с авиацией. Но, так как я окончила авиационный университет, то есть нужно было что-нибудь делать дальше. И так как э, хотела все-таки по специальности поехать ну, учиться, э, то мне приснился однажды сон, что я еду на учебу, то есть на стажировку в качестве бортпроводника. Потом со счастливой такой случайностью пришла... Э, в университет увидела набор вакансии и решила попробовать. Вот. вот такая вот у меня история. Никогда не думала, что так получится, но тем не менее очень увлекательная интересная работа. Вот. А меня подтолкнула на это жажда путешествовать. Очень занимательная история, Таня, вот э, хотелось бы узнать, существует стереотип, что настоящие стюардессы не боятся высоты, вот признайтесь честно, дрожат коленки на высоте? На самом деле, когда ты в небе, то есть ты даже не думаешь о том, что у тебя там э, романтика, облачка, вот, ну, есть такая шутка, что специально на задней кухне у бортпроводников очень маленькие иллюминаторы, потому что все стюардессы боятся высоты. Понятно. Вот э, Можно сказать, что девушка Стердеса – это тайная мечта любого мужчины. А проявляет же такой интерес э, женщины к стюарду? А, ну, я вам хочу сказать так, что у не, у, большинство наших мальчиков уже нашли себе а, по протоже по старшей даме. Вот скажи, пожалуйста, стюарды все-таки составляют конкуренции с Они помогают нам преодолевать наш физический труд, то есть. Ну, так как он мальчик, то практически делает всю работу за нас. <laughs> и это очень доставляет комфорт и приятно. Самый неспокойный полет в твоей жизни? Ага, хорошо. <laughs> У нас часто случаются а, такие вот курортные, то есть, чартеры. А, я думаю, что там на самом деле большинство неспокойных пассажиров. Вот, обычно спрашивают, а можно ли забрать свой спасательный жилет, <laughs> летя на курорт в Турцию, в Египет. Вот. Бывало такое, что даже приходилось связывать пассажирами, пассажира ремнями безопасности, так как он ну, действительно представлял угрозу то есть для полета. Так как думают, что стюардесса это хрупкое такое вот создание, которое мы чай кофе разносить. Вот, то я вам скажу, что это неправда. Мы также умеем эм, э, оказывать первую помощь, э, знаем, что делать с террористами, что делать в аварийной эвакуации а, и тому прочее. Вот. <laughs> так что настоящая стюардесса – это как Баба Рэмбо, <laughs> так хочу сказать. Вот касаясь твоего последнего ответа, а какие наиболее часто задаваемые вопросы у стюардесс? А, окей, есть ли у вас в самолете, где можно подзарядить телефон, дайте, пожалуйста, ножик, чтобы порезать огурчики, <laughs> а, Вот. передайте 100 грамм пилоту. А, у нас был такой курьезный случай, допустим, часто бывает такое, что томатный сок э, проливается на пассажира. То есть, ну, именно томатный сок. Был такой случай, что девочка, пролившая сок на пассажира, говорит другой стюардессе, вот видишь, как мне он понравился, даже руки трясутся. А вот, скажи, пожалуйста, главная черта для стюардессы, да и вообще для современной женщины? Я считаю, что это ум, обаяние и смекалка. Вот. А, так как, если будет умная женщина, будет у нее все в этой жизни получаться. И главная улыбка. Да. А вот где ты проведешь 8 марта? На Земле или все-таки в небе? На самом деле у нас очень сложный график работы. На самом деле не знаю, что у тебя будет завтра. Лондон, Париж, Тель-Авив, Эмираты. Вот. Ну, я бы очень хотела в ней, потому что в основном на борту очень такие интересные мужчины летают, поэтому приятно слышать комплимент в свой адрес. Вот как ты считаешь, принцип как 23 февраля проведешь, так и 8 марта отметишь, он действует? Я думаю, да, потому что подаришь мужчине на 23 февраля пенку для бритья, ожидай в подарок 8 марта гель для душа. Это моя личная примета. Ну и последнее, чего пожелаешь нашим женщинам в день 8 марта? Я желаю вам чистого неба в вашей личной жизни, ясных облачков, яркого солнца. Вот чтобы непременно тот мужчина-единственный дарил вам цветы каждый день. И желаю, чтобы ваши глаза отражали Нью-Йоркское нью солнце, бьющее в окна огромной квартиры. Хорошо, спасибо большое за общение. Спасибо вам огромное. Уважаемые девушки, женщины Национального авиационного университета, оставайтесь такими же прекрасными, такими же нежными, такими же красивыми и помните, что мужчины придумали самолет только для того, чтобы вместе с вами быть ближе к облакам.